Кирилл, пару слов по игре, что вы скажете? Если убрать если команде Спартак, блин, Реву, Спартак будет выигрывать минимум 5 шайб. И добавить а, Кирилла? Да. Ой, как... А, ей команда, ей команда. Сдулись, блин, последние 10 минут. Знаете почему? Потому что Вадика Колупаева нету. Влада не было. Ладно. Благодарим, Кирилл. 3-2. 3-2, Спартак, перемогаем. Ну, просто игра. Выборочная игра, блядь. Сами себе примут. Это что-то. 3-2. 3-2. Ну, как это пережить теперь, девочки? Ну, это невероятно. Если бы Леня Куришко, то удачи не да, Леня курочки сыграл основную роль в перемоге <laughs> Спартака. Но да, я думаю, что страсти до утра не утихнут у Гравсив, особенно диадемы. Но это как теперь уснуть, Виталий? Я просто. Это ж теперь и не уснешь. Да, Валентина? До утра. До утра. Это не как уснешь. мимо. и <laughs> ерзаться вот, теперь в постели. Ой, да, вам смешно, а о а диадеме надо еще жить и играть дальше. О а, а диадеме грустно. Руслан, благодарим вас за интервью. Леонид, вы сыграли основную роль, говорят, в этой перемоге. Вы сыграли основную роль. Если бы не вы, пишет Виктор за греков. Так что там, а, да, да, если бы не вы, да количество лет. Ну вы как талисман, вы как старший руководитель, все получилось сегодня. Благодарим вас, Леонид. Так держать. И ждем вас на площадках мировых. Ой, так, ну что, всех показал Сергей Павлович.